Приветствую вас на моем канале. Сегодня я вам покажу узор для вязания шарфа как по кругу, так и обычного прямоугольного. Для этого я буду показывать именно для примера. Для примера нам понадобится цепочка из 22 воздушных петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Далее свяжем 2 воздушные петли для подъема 1, 2. Делаем накид и нашу 22 петельку вяжем столбик с одним накидом. Далее делаем 2 воздушные петли, накид, и в эту же петлю, из которой мы делали столбик с одним накидом, свяжем один недовязанный столбик с одним накидом и сюда же недовязанный столбик и провязываем их вместе. Кто не помнит, как это вязать, видео есть у нас на моем канале. Далее делаем накид, пропускаем 2 петли нашего основания, 1, 2, и в третью петлю вяжем также 1 недовязанный столбик с одним накидом, а следующий столбик недовязанный и 3 петли вместе. Снова 2 петли воздушные и в эту же петлю также 1 недовязанный столбик. У нас остается 2 петли на крючке. Снова накид, вводим крючок, петлю, вытягиваем, провязываем 2 петли с крючка, остается 3 петли на крючке и провязываем 3 петли вместе. Получаются вот такие вот веерочки. Провяжу еще раз вместе с вами. Снова пропускаем 2 петли нашего основания и в третью снова вяжем 1 столбик, мы не довязываем, 2 петли на крючке. Далее накид, крючок, петлю и провязываем 2 петли с крючка, остается 3 и провязываем 3 вместе. Далее 1, 2, 2 воздушные петли, снова вводим крючок в эту же петлю и снова недовязанный столбик, накид и в эту же петлю еще 1 столбик недовязанный и провязываем 3 петли вместе. И так вяжем до конца нашей цепочки. Довязали до конца, давайте вместе провяжем последний. Вот я провязала и сделала 2 воздушные петли и вместе. Далее разворачиваем наше вязание без всяких петель подъема, вводим крючок между нашими веерочками из одной петли и делаем просто соединительный столбик. Далее делаем 2 воздушные петли для подъема, накид и в этот же промежуток из этого же промежутка вяжем столбик с одним накидом. Далее 2 воздушные петли, накид и в этот же промежуток повторяем не 1 недовязанный столбик, в этот же промежуток еще 1 недовязанный столбик с одним накидом и провязываем вместе 3 петли. Далее накид и уже в следующий промежуток вяжем то же самое, 1 недовязанный столбик с одним накидом, накид, 2 недовязанный столбик и провязываем все вместе. Далее 2 воздушные петли, накид, 1 недовязанный столбик с одним накидом, 2 недовязанный столбик с одним накидом и провязываем 3 петли вместе. И так провязываем до нужной вам высоты. Если у вас по кругу, то по кругу шарф, снуд.
если высоту, то определенную высоту, которую вам нужно. Вот примерно получается спустя 11 рядов вот такой вот узор. Тут я вяжу обычный длинный шарф, примерно где-то 1,5 метра в длину он будет, чтобы хорошо закрывал шею. Если вам понравилось мое видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Всем пока!